Идем, папа, сюда! Я иду. Уже иду. Смотри, какой высокий кайрн у меня получился. А, да. Твоя мама говорила, как ты любишь складывать камни. Впечатляюще. И его не сдует никакой ветер. Смотри. Ты дуешь сильнее ветров самого Ньорда. Молодец, Эйвор. Но знаешь, здесь важна далеко не только высота. Форма, устойчивость и красота. Попробуй сочетать их. И попытайся сложить кайрн, который будет лучше прошлого.
Что ты видишь, Сюнин?
Следы вокруг тела оставили волки, без сомнений. Вечно в Вальгале воин.
Здравствуй. Как твое имя? Я Эйвор, из клана Ворона. Любишь ли ты флютинг? Бывает, да. Хочешь помериться со мной? О, нет, вовсе нет. Это совсем не для меня. Ума не хватает. А вот мой брат, он и правда большой мастер. А, значит, ты хочешь состязаться? Должен сказать, что мой брат принял обет молчания. Если решишься на поединок, я буду переводить его стихи. Кажется, понимаю. Славно. Эй, вы! Гляньте, кто нынче пожаловал к нам. Я и рта не раскрыв, гостю трепку задам. Вот его вызов. Примешь ли ты его? Я охотно сражусь с тобой. То есть с ним. Вот, держи, мой заклад. Ладно, только помни, поединок не со мной. Я лишь передаю его слова. Хорошо, я запомню. Ладно, он готов. Ну-ка, Эйвор, склонись и смиренно послушай. Даже рта не раскрыв, я порадую душу. И без слов с сопляком я расправлюсь примерно. Даже с помощью брата рифмуешь ты скверно. Вид твой жалок, а платье для нищих отрада. А смеять тебя много усилий не надо. Рифма любит меня, несмотря на обеты. Глупость, видно, твою не сдержать и запретом. Ого! Рожа пёсья твоя, несуразен твой пыл. Я бы славил тебя, только жалко чернил. Право, трудно ступицей таким промолчать. Рот и правда не стоит тебе открывать. Превосходно. И я честно свидетельствую твою победу. Спасибо. Мой брат хочет кое-что прибавить. Ты меня победил, и на этом прощай. Честный выигрыш свой, забирай и ступай. Ладно, прощайте же оба.
Я видел, как ты идешь. И каково же не знать бремени прожитых зим? Я не ребенок. И все же я вижу детское нежелание знать мрачную правду. Как глупо. И все это ты понял с виду? Таков уж мой талант. Может, ты прислушаешься к стихам? Ты любишь флютинг? Хорошо. Я готов биться об заклад. Вот мой заклад. Начинай же. Жизнь чужую не ценит твой род никогда. Где проходите вы, там раздор и беда. Кровью тысячи жертв руки обогрены. Тысяч 10 убил я с минувшей весны. Ха, недурно. Твою душу уже погубила война. Смерть тебя веселит. Какова же цена? Больше крови, мучений и больше рабов? Судят боги, мой долг — поставлять мертвецов. Неплохо. Тот, кто алчен, меня никогда не поймет. Только битва бессмертия не принесет. Для чего жизнь ты тратишь, оружием звеня? Чтобы однажды в Вальгале встречали меня. Хватит. С меня довольно твоей жестокости. Возьми свой выигрыш. Пусть он даст тебе хоть миг радости. Это непременно. Приветствую! Моя госпожа, леди Летта из Колчестера, славится остротой языка. Ты хочешь бросить ей вызов? Никогда о ней не слыхал. Учитывая твой потрепанный вид, я вовсе не удивлен. Так как? Ты желаешь состязаться с ней? Хочу. И зря. Впрочем,
Счастье от встречи с ней, возможно, умерит боль поражения, которое ты потерпишь. Леди Летте, твоему уму вновь брошен вызов. Ага, это серф. Ищешь хорошие трепки? Прошу, ставь свой жалкий заклад. Возьми. Я приму эту малость от имени госпожи. Она начнет. Впереди тебя слава дурная бежит. Да и ум твой овечий смешон. О стихах моих слышал последний простак. Сочинить мог бы их и дурак. Просто кошмар. О, тебе удалось пару рифм подобрать. Я смотрю, ты гордишься собой, но боюсь, что тебе до меня далеко. Я расправлюсь с тобою легко. Весьма прискорбно, увы. Я бы глупость твою помогла исцелить и дала б тебе мудрый совет, но за дерзость тебе преподам я урок. Да чего утомительный слог? Сомнительный талант. Куда деревенщине состязаться умом с леди Элетте? Я буду оплакивать смерть твоего рассудка. Надеюсь, ты когда-нибудь еще придешь. Точно, приду. Приветствую, приветствую! Моя госпожа... Никогда. Учитывая... Так... Хочу. И зря. Леди... Возьми... Она на... Впереди тебя слава дурная бежит. Да и ум твой овечий смешон. О стихах моих слышал последний простак. Ведь любого от них клонит в сон. Неплохо. О, тебе удалось пару рифм подобрать. Я смотрю, ты гордишься собой, но боюсь, что тебе до меня далеко. Да куда мне сравняться с тобой? Повезло. Я бы глупость твою помогла исцелить. И дала б тебе мудрый совет, но за дерзость тебе преподам я урок. От речей твоих снадобья нет. Кто сочинил это для тебя? Так Элете пришлось поражение признать. Чванство редко к победе ведет. Пусть слуга мне изволит монеты отдать, коль хозяйку обида грызет. Фу. Заплати этому бродяге, и пусть идет. Я устала. Хорошо, госпожа. Вот деньги, это честный выигрыш. Спасибо.
Давай, брат. Морда у тебя, как у пуганого бобра. Ты что, ищешь со мной ссоры? Нет. Просто смотрю, экий ты тщедушный воробушек. Охота ославить тебя в стихах. А, флютинг. Самую точку. Охотно сражусь. Вот мой заклад. А теперь начинай. Надеюсь, ты готов. Я драконом взлечу над тобою, дитя. Я тебя точно муху прихлопну, шутя. О, давай дальше! Силой страшной моей испугался б медведь. Ты сам с перепугу успел облысеть. Славно! Я в сражении лев, а в любви жеребец. Только умным ты слыл бы лишь в стадии овец. Мне нравится. Я смотрю, о зверях часто ты говоришь. Хоть ты мнишь себя львом, но на деле ты мышь.
Речи остры, как когти орла. Забирай свой выигрыш. Шейвер из клана Уоррена. Ты слыхал обо мне? Так, всякое. Я об Эйворе Дане немало слыхал. Мол, трусливее его не сыскать. Может, ты и умеешь махать топором. Но поэтом тебе не бывать. Хочешь, выясни сам. Сразимся? Ну, сперва покажи заклад. Вот мое серебро. Начинай. Говорят, хуже Эйвора пугала нет. Меньше слушай глупцов. Вот тебе мой совет. Что ж, неплохо. Ходят слухи, ты трус, что от битвы бежит. Такое только дурак говорит. Слухи не врут. Ты и правда бездарь. Я слыхал, что тебе не хватает мозгов. А ты уж развесил и верить готов. О, тебе просто повезло. Вот так так. Эйвор из клана Ворона мастер флютинга. Чтоб не лопнуть. Не верь всему, что болтают люди. Кроме похвал моим стихам, им можешь верить. Бери деньги. И отныне я буду тебя только хвалить.
замухрышка. Да тебя пальцем перешибешь. Не будь так уверен. Что тебе надо? Словом, достичь того, чего не добьешься кулаками. Что? Хочу победить во флютинге. Я готов к поединку. Вот деньги. Начинай. Посмотрим, так ли ты хорош, как хвалишься. Я внушаю всем страх. И норвежцам, и саксам. А по-моему, ты трус, глупый хвостун и плакса. Блоха! Жалкая тварь! А, не старайся, меня тебе не напугать. Твою храбрость всегда я могу испытать. Как ты смеешь? Хватит лясы точить, сдайся или дерись. Драки хочешь? Так просто за дело берись. Языком ты трепать умеешь. А как насчет подраться? Я хочу забрать свой выигрыш. Получай. Сволочь! Ты все доказал. Признаю, я поражен. Ты силен и умом, и телом. Забирай свой выигрыш. Спасибо. Беру. Эквей, теки.
Что за чудесный гость? Какая осанка и стать? Я? О, да. Я вот думаю, так ли хорош твой флютинг, как ты сама? В каком смысле? От мужчин и от женщин отбоя мне нет. Ведь не только пером поражает поэт. Если жаждешь любви, я к сражению готов. А поэзии, что ж, я любитель стихов. Пусть будет флютинг. Прекрасно. Может, усилим впечатление? Побьемся об заклад? Мой заклад? Спасибо. Мы готовы? Начинай. Словом можно смешить, развлекать, унижать. Но ты знаешь, что может оно соблазнять? И в любовной игре всех важнее голова. Да, тебя на колени поставят слова. Да! Ты лишь только вошел, меня бросило в жар. Я охотно ударом твой встречу удар. Ни одним языком похвалиться могу. Меж губами нетрудно пропасть языку. О, еще! До утра в твое ушко шептать я бы мог. И столь жарких, клянусь, ты б не выдумал строк. Но к чему болтовня? Лучше ведь показать. Все же я предпочел бы тебе отказать. Ты просто чудо. Скажи, ты точно не хочешь ненадолго остаться? Мы пошли бы куда-нибудь и... Это лишнее. Где мой выигрыш? Да, конечно, я просто пошутил, да. Дружеская шутка. Прекрасный поединок. Ты будешь заходить в воду или нет? Нет. Thank you.
Замухрышка с разъявленным ртом. Как насчет поединка? Тебе флютинг знаком? Ты решишься удачу свою испытать? Да, решусь и сумею свой ум доказать. Неплохо. Но что ты поставишь? Вот мои деньги. Начинай же. Я стою высоко, как в ладонях богов. Побеждаю тупиц, трусов и дураков. Те, что спорят со мною, тупицы вдвойне. Здесь тупица одна, на высокой стене. А знаешь, недурно. Я парю в облаках, ты же жалкий червяк. По грязи ты ползешь и не встанешь никак. Я же с этих высот достаю до звезды. Мне едва по колено приходишься ты. Что-что? Мне тут слышна только полная чушь. Я стою на вершине, гляжу далеко. Метким словом врагов поражаю легко. Расскажи, как там ползать в навозе твоем? Как не пыжишься ты? Ты ведь попросту гном. В самую точку. Что ж, для новичка ты очень неплохо справляешься. Победа за тобой! Ты отличный боец, малявка! Удачи в другой раз. Сны преследуют меня наяву. Oh.
нельзя же торговать несвежей рыбой. Где там твой муженек? Опять рыбачит? Так он мне говорит. А потом приходит, проиграв все до нитки. Нам расстаться. А, экая ты громадина. Как тебя звать? Эйвор, из клана Ворона. Эйвор? Из клана Ворона? Подходи, садись. Любишь ли ты пить? Не меньше, чем дышать. А флютинг любишь? Люблю. Так слушай, больно умных не очень-то ценит народ. Уважают здесь тех, кто без удержу пьет. Коль не пьешь, уходи, здесь не любят чужих. Эль утешит меня после вершей твоих. Вот это ответ. А теперь ставь деньги. За флютинг Эль даром. Когда выиграю, заплачу за твой Эль. Идет? Ха! Ты мне нравишься. Ты готов? Выпьем еще прежде, чем начать. На счастье. На счастье. С твоей рожей ходить всему северу стыд. А с твоей лошадиная жопа глядит. Отлично. То, что надо, чтоб мне лопнуть. Выпей еще. Так, так. А теперь еще. Ты дубина с уродливой данской башкой. Ты-то жизни лишаешь своей красотой. Вот это да! Умнее тебя я никого не встречала. Ты тоже хороша. Давай еще выпьем. Я победу сумею всегда одержать. Похвастанный мастер, да нечего врать! За всю свою жизнь я не слышала такого флютинга. Ты просто чудо! Ты тоже чудо, дружище. Трижды ура в честь Эйвора, чьей остроте ума нет равных во всей Англии! Так он мне говорит, а потом приходит, проиграв все до нитки. Боюсь, придется нам расстаться. Подумаешь, велика потеря. Муж уже должен был вернуться. Я так за него волнуюсь. Он рыбачит у Скарбора.